Всем привет, ребят, с вами Gabzor.com, и сегодня героем нашего обзора будет вертикальный пылесос ProExpert V9, и это один из первых подробных обзоров. Вышло сразу две модели, это обычная V9, она обойдется в 15 тысяч рублей, и есть модификация с дополнительной батарейкой, стоит 19 тысяч рублей. Комплект включает удлинительную трубу, аккумулятор, турбощетку, узкую щелевую насадку, плоскую насадку, моторизированную турбощетку для текстиля, блок питания, кронштейн на стену, руководство пользователя и гарантийный талон. Корпус пылесоса изготовлен из серебристого пластика, часть элементов окрашена в синий цвет. Выглядит стильно и технологично, вес легкий, составляет 1,4 кг без насадок. Плюс для удобства хвата ручка расположена под углом 65 градусов. В основании находится кнопка включения. Здесь нет фиксатора нажатого положения, но и необходимости в нем тоже нет. Нажатием переводится в активное состояние, следующим нажатием останавливается. Еще одна кнопка расположена на боковой грани. Она отвечает за переключение мощности всасывания. Доступны 3 уровня. Накопительный бак у ProExpert V9 цилиндрической формы. Выполнен из полупрозрачного пластика, позволяющего контролировать уровень наполнения. Снизу откидная крышка. Исключается контакт с пылью при очистке. Периметр с уплотнителем. Внутри мультисекционный фильтр. Применена 4-ступенчатая система фильтрации, улавливающая 99,5% микрочастиц. HEPA-фильтр класса H12. Аккумулятор съемный, проводить сеанс зарядки можно как с установленным аккумулятором, так и отдельно. Также дает в будущем приобрести возможность дополнительной или при длительной эксплуатации можно будет заменить на новый, без обращения в сервисный центр. Алюминиевая труба окрашена в той же расцветке, концы пластиковые, длина примерно 60 см. Она не телескопическая, соединение защелками. Есть кронштейн для удобного хранения пылесоса и насадок на стене. Фиксируется при помощи дюбелей. В комплекте владелец ProExpert V9 получает 4 насадки под разные типы задач и сценариев уборки. Турбощетка с мягким вращающимся валиком. По периметру жесткие щетинки, эффективно очищающие въевшиеся загрязнения. Длина рабочей зоны 255 мм. Специальная конструкция предотвращает наматывание волос. Верхняя крышка у блока прозрачная. Соединение подвижное, допускающее отклонение по вертикали и повороты в стороны. Обеспечивается плотное прижимание щетки к половому покрытию. За счет использования гибкой гофры достигается герметичность. Подсветка отсутствует. Есть еще одна комплектная моторизированная щетка. Она меньше по ширине, 165 мм. Внутри расположен вращающийся валик с нейлоновыми щетками. Есть резиновая вставка, повышающая эффективность уборки. Плоская насадка выдвижным блоком, предназначена для уборки мелких загрязнений и рабочих поверхностей. Насадка для уборки труднодоступных мест и углов. Она также идет с выдвижным блоком. Управление ProExpert V9 простое, интуитивно понятное. 3 режима работы: Normal, Turbo и Max. В зависимости от степени загрязнений и типа покрытия можно переключаться между ними. На максимальном уровне его мощность соответствует проводным пылесосам с мощностью 2000 Вт. При этом мощности стандартного режима, в котором ProExpert V9 работает, 50 минут, а версия V9 Plus с 2 батарейками на 100 минут. Хватит для обычной уборки дома, в том числе мусора, песка или пыли, при ежедневной эксплуатации. Турборежим потребуется для уборки текстиля и ковровых покрытий. Днем время работы составит 27 минут и 54 минуты для старшей версии V9 Plus, а режим максимальной мощности крайне пригодится, чтобы выбить пыль из ковров с длинным ворсом, качественно очистить стыки подушек, дивана или достать грязь, застрявшую между половицами паркета. Здесь пылесос модели V9 проработает 9 минут, а V9 Plus 18 минут. Шум во время работы на удивление низкий. В стандартном режиме мощности он практически не мешает разговаривать. Мы примерно измерили на уровне 64 дБ. Обычный пылесос работает значительно шумнее. В процессе уборки своей задачей справляется хорошо. Электрощетка маневренная, подходит для разных типов покрытий, включая деликатные. Проходит практически во все зазоры между полом и диваном. Отсутствие привязки к розетке дает возможность взять с собой пылесос на улицу для уборки салона автомобиля. Компактно моторизированная турбощетка эффективно убивает загрязнение с ковриков и сидений. Мусор в пылесборнике хорошо виден. Во время уборки можно наглядно контролировать степень наполнения стакана. По опыту его емкости хватает для уборки трехкомнатной квартиры. Очистка контейнера быстрая. В последующем валик и фильтр можно будет снять для полного ухода. Используем тут систему многоступенчатой фильтрации позволяет рассматривать этот пылесос для эффективной уборки помещений с аллергиками и детьми. Хорошо подойдет для уборки за кошками и собаками. Как итог, ProExpert V9 предлагает качество исполнения и техническое оснащение, характерное для модели более высокого ценового сегмента. Высокая мощность, инверторный мотор, съемный аккумулятор Samsung, несколько режимов мощности всасывания, удобная очистка контейнера, 4 комплектные насадки, настенное крепление, легкий вес, аккуратный внешний вид, низкий уровень шума, 2 года гарантии, возможность заряжать аккумулятор как отдельно, так и вместе с пылесосом. Без минусов не обошлось. Может не устроить отсутствие подсветки на моторизированной насадке. С удовольствием обсудим с вами ProExpert V9. Всем спасибо за внимание и пока-пока.